Поехали. А слабо через него еще заодно перепрыгнуть. Влад, что вы сейчас Народ совсем одичал. Влад! Так, осторожней, палкой своей. Да, вон, улёсь. Ты это растаешь. Давай, а то у меня сейчас батарейка сядет. Да. Хорошо, что я боюсь. От меня отойдите. Хорошо, что ты... Влад, отойди. Прям костер зубы такая. Оп. Я прыгала через бок. И вот тут, это вот так вот. Ты знаешь, странно на каблуках прыгать. Действительно на каблуках или нет? А кто пишет? Ты! Предлагатель-испытатель. Он сейчас сделал это. А кто я найду? Ты еще напищал. А я так тоже знаю. Что? Вкусно? Что говорит? Как вкусная колбаска? Альпийские. Ну это вкуски, блин. Здрасте. Нормально ты у меня. Сиська. Облив. Я палкой скорее сберитая. Так надо. Все, хавать можно пустить. Оль. О! Хочешь ты? Оль, ты еще в этих палках помогаешь в гле, да? Это классно. Сделай мне, пожалуйста, как у тебя. Вкусно? Вкусно. Ну. Офигенно. Нужно еще подождать. Оля как будто банан. Я знаю, что Олю. Все, давай. Очень хорошо провели время. Мы ходили по горам, пещерам. Кто-то спускался, кто-то ломал ветки, где это не надо было делать. Сейчас мы на море играем в бомбочки и разбиваем друг друга. Очень хорошего дня. Вот. Знаете, красивее бывает. Надо выяснить, как называется. Что делаешь? Воняет? Нет. Нет, нет. Это не мидия и не гребешок, это спирт. Съедобный. Даже сырую можно есть, но я думаю, мы не будем. Хочешь, домой возьми. Сваришь, съешь. И, бля, и же можно здесь оставить. Ну оставь, пускай кто-нибудь съест. Чайка какая-нибудь. Да я ее видела. А я, смотрите, нашел. У нее очень мало мяса. Вот это как вот. Вот на кораблях отрастают вот эти вот. Да, да. Это вот то, что я говорил. Ага, вот Моллюск лежит на спине, выставляет щупальца и захватывает и вот прикольно. бактерии там мелкие, Вот еще. как они там, И вот. планктон. Вот. Это маленькие такие, а это большой такой. Да, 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 все правильно. Называется мактера китайская. Последние впечатления о путешествии. Все супер! Мы все оставили! Мы все деньги потратили! Самое главное! А еще по иному я подавила.
Это весь свет увидит, то, что ты сейчас сказал и услышит. Юля! Я тебя сейчас вынесу. В полной программе испачкались. Где были?